Всем привет! Бери баню на связи. Здорово, вот бригада у нас кировская. Леху знаете, Леха команда. Да, строят бани в Кирове. Вот Вована видели, наверное, в роликах. Периодически мелькает. В общем, у нас новый проект. Это вот у меня дом свой. Я его строю на данный момент из опилкобетона монолитного. И вот мы будем делать сейчас печь. Вон там у нас ведущий программист ходит, который помогал все настраивать. Андрюха, здорово, YouTube. Вы его видели, мы теплицы с ним делаем. Да. Андрюх, можешь помочь сейчас? Включи пожалуйста, печку показать зрителям. Хочу что за печь. Сейчас Андрюха включит вам. Он туда супер сложно это. Вот посмотрите, мы будем класть печь. Печка двухколпаковая. Системы Кузнецова. Давай заново открой. Да, заново сейчас открою. Не сохраняй. О. А я пока расскажу. Двухколпаковая система будем ставить вот здесь. И вот мы ни разу не печники, ни я, ни Леха, ни Вовчик. Мы так, теоретики. Будем ставить вот сюда печь. Так что будем делать все в онлайн режиме. То есть вот здесь будет, посмотрите, вот камеру взяли. Ее подвесим под потолок. Вот туда, где труба выходить будет, тут чуть-чуть это, чтобы каждый ряд вы могли наблюдать, каждый ряд. Вот, в общем, вот здесь вот поставим печку. Печка будет вот такого вот вида. Андрюха уже включил. Посмотрите. Короче, ничего сложного. Да, ничего сложного, легенькая печка такая, простая. Вот Андрюха ворочает ее, показывает. Это каминопечь с хлебной камерой. Можно будет готовить тут еду, готовить жаркое, хлебушек свой, пирожки. Вот всю жизнь мечтал, у меня в доме всегда была такая печь у матери. А сейчас я вот в своем доме хочу, но она, конечно, не такая красивая была, как этот. Спасибо каналу Александра, вот именно он дал мне исходники этой печи. Я вам их оставлю ссылочку в описании, посмотрите на канал Александра. Он все рассказывает, как эту печь построить, но у него нету ролика, как он эту печь сделал от и до сам своими, как руками. То есть он показывает просто порядовку. Порядовка это одно, но когда люди увидят сами, как это сделать можно и непрофессионалам, то я думаю, может кто-то воодушевится нашей затеей и решит себе в дом поставить такую же. То есть вот здесь сделали основание, там обычный кирпич у нас идет полнотелый, цокольный. Там от пола у меня до земли он поднят где-то, сантиметров, наверное, 60, да? 80. Вот. Сантиметра 80. 80 здесь подняли. Шло 2 поддона. Да, там на полы утеплены эковатой на данный момент. И вот сейчас будем сюда выкладывать уже печь. Вот так она встанет, будет очень красиво. Дом на печи, наш проект. Значит, что мы сейчас делаем? Много полемики. На данный момент разогреваем эту комнату. На упаковке с глиной написано, что было не менее 5 градусов. Здесь вот у нас уже, смотрите, около 10. Вот. Глину замочили. Глина должна замачиваться 6 часов. Тоже на упаковке написано. Вот мы ее замочили. Сейчас она 6 часов будет стоять. Завтра с утра начнем класть печь. Сейчас камеру повесим. Камеру повесим, пока все такими делами займемся. Как бы, чтобы немножко завтра разгрузить день. Вон поставили пушку газовую и будем греть. В общем, понравилось наше видео. Ждите дальнейших. Назову отдельный плейлист по этой печи. То есть вот эта печка. Все нормально. Мы ее когда соберем, все увидите. Если вы занимаетесь сами кладкой печной, то ждем вас на нашем канале. Обязательно подпишитесь. Помогите, так сказать, советом, расскажите, где, что мы делаем не так. Мы пока не наделали беды, так сказать, можно было переделать. Вам как бы плюсик в карму, а нам хорошо, тоже печка нормально получится. Ладно, давайте, всем пока, ставим лайки, не забываем, подписывайтесь, комментарий пишите какой-нибудь там, гневный, не гневный, что мы тут думали. В общем, всем пока.